السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. इसका तर्जुमा है कि ऐ लोगों जान Бисмиллахир-рахманир-рахим. После прочтения Ташахуда, Таавуза, Тасмии и Сур Аль-Фатиха, Хазур прочитал следующий аят Священного Корана. «Знайте, что мирская жизнь — лишь игра и забава, и красование, и похвальба между вами, и состязание в приумножении имущества и детей. Она — подобие дождя, после которого растение приводит в восхищение земледельца, и оно быстро растет. Затем ты видишь его пожелтевшим, потом бывает оно трухой. И в будущей жизни кара суровая и прощение от Аллаха и благоволение, а жизнь мирская — ничто иное, как обманчивое пользование». Всевышний Аллах во многих местах Священного Корана предупреждает о том, что эта мирская жизнь и мирские удобства временны, и эта жизнь лишь игра и забава. К этой жизни может склониться только тот, кто пренебрегает Всевышним Аллахом и не знает о цели своей жизни. Однако верующий, имеющий высокую цель в своей жизни,
не обращает на это внимания и думает только о том, как достичь этой высокой цели и снискать любовь Всевышнего Аллаха. Мы притязаем на то, что мы уверовали в обетованного Мессию и имама Махди, мир ему, который пришел согласно пророчеству посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поэтому наши мысли должны быть очень высокими. В то время, когда весь мир склоняется к этой мирской жизни, мы не должны, подобно ним, склоняться к этому. Мы не должны делать главной целью своей жизни получение мирских наслаждений. Сатана совершает свои нападки повсюду, привлекая к себе внимание человека. Но нам необходимо полностью защитить себя от его нападок, поскольку исход таких вещей является очень плохим. Всевышний Аллах, приводя в качестве примера мирские вещи, изрекает, что это подобно быстро растущему посеву, который затем высыхает и превращается в труху, и сильный ветер рассеивает его повсюду. Таким является конец мирских людей. Им ничем не поможет ни их большое богатство, ни их потомство. Некоторые люди теряют своих детей и богатство, находясь еще в этом мире. Однако, если кто-то думает, что он обрел хороший исход в этом мире, то ему все равно придется ответить за это в будущем мире. Всевышний Аллах накажет их за то, что они были постоянно заняты лишь мирскими играми и забавами. Они будут наказаны за то, что полностью склонились к мирским вещам и не обращали никакого внимания на Всевышнего Аллаха. Однако есть некоторые люди, которые совершают благие деяния, и Всевышний Аллах укроет их покровом своего прощения, поскольку милость Всевышнего Аллаха очень широка. По Его милости некоторые люди начинают совершать благие деяния. Однако помните и не делайте главной целью своей жизни обретение мирских богатств. Истинной жизнью является та жизнь, которая даруется после смерти. Поэтому следует стремиться обрести довольство Всевышнего Аллаха и поступать согласно Его повелениям. Человеку необходимо стремиться обрести хороший исход. Если человек стремится обрести довольство Всевышнего Аллаха и следует по его пути, то его исход бывает очень хорошим, и ему даруются также и мирские богатства. Всевышний Аллах не запрещает использовать блага, которые Он дарует, однако Всевышний Аллах изрекает, что не следует так сильно склоняться к этим благам, чтобы забыть о своих обязанностях по отношению ко Всевышнему Аллаху. В одном из своих писаний
обетованный Мессия мир ему, изрекает: приход людей к Богу и отречение от этого мира означает, что обретение этого мира не является их главной целью. В итоге мир становится слугой таких людей. Однако те люди, главной целью которых является обретение мирских богатств, в любом случае становятся презренными, даже если они обретут это богатство. То, о чем говорил обетованный Мессия мир ему, наблюдалось не только в прошлом, это можно увидеть и сегодня. Сейчас считается, что мировая финансовая система очень крепка. Все это контролируется посредством современной банковской системы. Тем не менее, случается так, что многие банки терпят убытки, и затем мы слышим в новостях, что они начинают сокращать своих сотрудников, закрывают свои филиалы. В свою очередь, и некоторые компании тоже начинают сокращать своих сотрудников. Затем эти сотрудники возбуждают против них судебные дела. В суде эти компании признают свое банкротство, затем государственные органы конфискуют их имущество, и они становятся бедными. В 2008 году произошел мировой кризис. Его влияние ощущается до сих пор. Большой бизнес обанкротился. От этого пострадали даже некоторые государства. Страны, имеющие большие запасы нефти, думают, что их нефть никогда не закончится. Однако и они пострадали от этого. Им тоже пришлось сократить свои расходы и своих сотрудников. Всевышний Аллах одарил многие мусульманские страны огромными запасами нефти. Однако, к несчастью, они тратят все эти богатства ради роскошной жизни. Они должны были оказывать помощь бедным мусульманским странам. Они должны были обеспечить хлебом и одеждой бедные мусульманские страны. Однако они не обращают на это внимания и наполняют деньгами свои сейфы. В итоге они подвергаются унижению в глазах этого мира и при этом все равно не хотят ничего понимать. Они не пекутся о своем будущем мире. Всевышний Аллах устрашает человека наказанием в будущем мире, ведь оно очень унизительно и сурово. Одним словом, нельзя отрицать того, что неправильное использование богатства людей, компаний или государства приводит к получению наказания от Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах способен наказывать как в этом мире, так и в будущем. Некоторые люди обретают пользу от своих богатств в этом мире, однако в будущем мире они подвергнутся наказанию. Одним словом, это очень опасное место пребывания. Каждый разумный человек, являющийся истинным мусульманином, должен всегда стремиться поступать согласно повелению Всевышнего Аллаха. Люди могут говорить о том, что они совершают намаз и соблюдают пост, и что плохого в нашем стремлении обрести те блага, которые были созданы Всевышним Аллахом. Однако Всевышний Аллах изрекает, что в нашем поклонении должна присутствовать искренность и преданность. Используя эти блага, вы должны соблюдать права людей. Однако что происходит в наших странах? Когда какой-то президент собирается на отдых в другую страну, его сопровождает ряд самолетов.
Они тратят на это по несколько миллионов долларов, в то время как в их странах есть люди, которые не имеют даже хлеба. Это означает, что они не поступают согласно повелению Всевышнего Аллаха. С одной стороны, они произносят имя Аллаха, а с другой стороны, они не поступают согласно Его повелению. Все это относится к играм, забавам, красованию и хвастовству. Это неправильный способ демонстрации своего богатства. О таких людях Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: если намаз и пост не содержат в себе искренности и правдивости, то они не имеют никакого значения. Всевышний Аллах говорит о таких молящихся и изрекает: горе таким молящимся. В действительности, Всевышний Аллах желает от нас такого богослужения, которое могло бы улучшить наше духовное состояние. Посредством такого богослужения у нас должно возникнуть страстное желание выполнять свои обязанности по отношению к людям. Эти богослужения должны создать в нас боль ради служения человечеству. Мы должны думать, что, проявляя такое служение, мы не оказываем им какой-то милости. Такое богослужение впитывает в себя милость Всевышнего Аллаха. Оно делает нас наследниками Его милости. Как я уже говорил, Всевышний Аллах не запрещает нам обретать мирские богатства. Верующий может обрести легальным путем все блага, созданные Всевышним Аллахом. Однако не следует стремиться обретать эти блага таким образом, чтобы это могло препятствовать богослужению и выполнению своих обязанностей по отношению к людям. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, всегда беспокоился о том, чтобы преобразования, которые он совершил, не исчезли в следующих поколениях. Однажды он сказал: «Я боюсь, что в будущем мой народ последует за своей прихотью. Они будут создавать большие планы ради осуществления своих желаний. В итоге они удалятся от истины. Они станут проявлять пренебрежение в отношении будущего мира».
दुनिया की मालो दौलत और दुनिया कमाने से मना नहीं फरमाया। अल्लाह ताला ने जो नेमतें पैदा की Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: बशर्ते कि «О люди, जायज़ этот мир уже готов к отъезду. Скоро вы будете обитать в будущем мире, और अल्लाह ताला की मखलूक и с вас будет спрошено за это. रोग ना बने। Среди вас есть те, кто является слугой этого мира, и те, кто беспокоится о будущем мире. इस बात की फिक्र थी Поэтому вы, по своей возможности, не должны стать рабами этого мира. आपने Сейчас вы находитесь в обители поступков. उन्होंने Сегодня с вас не спросится. Однако завтра вы будете обитать в обители будущего мира, वो आइंदा आने वाले и там вы не сможете совершать никаких деяний. खत्म ना हो जाए। Вы можете совершать деяния только в этом мире, и поэтому исправляйте свои деяния. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपनी उम्मत के बारे में जिस बात का सबसे ज्यादा अंदेशा करता हूँ, मुझे खतरा है, खौफ है या फिक्र है, खौफ तो नहीं फिक्र है, वो ये है कि मेरी उम्मत ख्वाहिशात की पैरवी करने लग जाएगी और दुनियावी तवक्कुआत के लंबे चौड़े Одним मंसूबे словом, लग जाएगी। этот мир является обителью деяний. इन ख्वाहिशात Деяния в этом мире станут причиной награды и наказания в будущем мире. Каким же счастливым является тот, кто помнит слова Всевышнего Аллаха о том, что этот мир является игрой, забавой, красованием и похвальбой между вами и состязанием в приумножении имущества, подобно посеву, который после быстрого роста желтеет и превращается в труху, после чего ветер рассеивает его повсюду. आखिर क़यामत आनी है और Истинной ценностью является обретение довольства Всевышнего Аллаха. Об этом посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: और बंदे हैं «Совершайте благие деяния, के भी कुछ गुलाम हैं। и в итоге вы обретете довольство Всевышнего Аллаха». फरमाया बस अगर तुम में इस्तिताअत हो कि दुनिया के बंदे ना बनो तो ज़रूर ऐसा करो। तुम इस वक्त अमल के घर में हो और अभी हिसाब का वक्त नहीं आया, मगर कल तुम आखिरत के घर में होगे और वहाँ कोई अमल नहीं होगा। जो अमल होने हैं, जिनका नतीजा मिलना है, वो इसी दुनिया में मिलना है। इसलिए अपने अमाल ठीक करो। बस ये दुनिया अमल का घर है। इस दुनिया के अमाल अगले जहान में जज़ा या सज़ा का ज़रिया बनेंगे। बस क्या ही खुशकिस्मत हैं Сподвижники посланника Аллаха, да будет доволен ими Аллах, इस बात को याद всегда искали пути обретения довольства Всевышнего Аллаха. रखा वो लाभ है। Об этом они спрашивали посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. माल और औलाद की वजह से फख्र करना है। Однажды к святому пророку, да благословит его Аллах и приветствует, пришел какой-то человек и попросил его: जो खुश हो «О посланник Аллаха, укажи мне на такое дело, за совершение которого меня полюбит Аллах и будут любить люди». असल В ответ святой пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Отрекись от мира этого, и тебя полюбит Аллах. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Отрекись от принадлежащего людям, и тебя будут любить люди». अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने वाले बनो। Отречение от этого мира не означает, что человек должен отречься от общества. हर वक्त इस Это не означает, что он не должен жениться, не должен выполнять свои обязанности по отношению к своей жене и к своим детям. किस तरह और Это не означает, что он должен жить подобно отшельнику. Перед нами стоит пример жизни посланника Аллаха, ताला की мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. वाले बनाए। Он тоже был женат и выполнял свои обязанности по отношению к своим женам и детям. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से Он обладал богатством, стадами коз. चुनाचे इसी गर्ज के В одном из повествований говорится, что когда один из неверных увидел стадо коз посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он сказал: मुझे ऐसा काम बताइए «У вас так много коз», на что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал:
возьми их себе, если они так сильно понравились тебе. И в итоге этот человек стал мусульманином. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выполнял свои обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям, несмотря на обладание всеми этими вещами. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «Вы должны поступать согласно моей сунне. Вы не должны становиться отшельниками. Вы должны выполнять свои обязанности по отношению ко всем людям, поскольку я выполняю свои обязанности по отношению к ним». Одним словом, это означает, что мирское богатство не должно препятствовать нашему богослужению. Это не должно препятствовать вам поступать согласно повелению Всевышнего Аллаха. Вы не должны пренебрегать Всевышним Аллахом, обретая богатство. Вы не должны смотреть на богатство другого человека с целью отнять их у него. Смута, возникшая сегодня в мире, возникла именно по этой причине. Большие державы желают получить власть над маленькими странами в надежде использовать их природные ресурсы. Вся смута, которая возникла сегодня между людьми и странами, возникла именно по этой причине. Поэтому посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Вы должны довольствоваться малым». Поэтому не смотрите на богатство других людей, зарабатывайте богатство посредством своего ремесла, способности и усердия. Однако этот способ заработка не должен препятствовать выполнению вами своих обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям. Повествуя об истинном смысле отречения от этого мира, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: отречение от мира не означает законное сделать запретным. Это не означает разрушение своего богатства. Это означает, что вы не должны целиком полагаться на свое богатство. Это означает, что вы должны полагаться на прощение и милость Всевышнего Аллаха. Если вы подвергаетесь каким-то испытаниям, вы должны полагаться на Всевышнего Аллаха и думать, что Он вознаградит вас за это. Каждый человек подвергается испытаниям, и не следует рыдать по этой причине. Нужно думать, что это испытание от Бога, и что Он вознаградит вас за это. Одним словом, не следует беспокоиться по причине убытка в этом мире. От этого исходит запах ширка, многобожия. Многие бизнесмены, потерпев убытки, теряют разум. Некоторые из них кончают жизнь самоубийством. Они бы не совершали самоубийство,
если бы довольствовались малым и уповали на Всевышнего Аллаха. तो उसका जो अजर व सवाब मिलना है उस पर तुम्हारी निगाह जम जाए और तुम मसाइब को जरिए Одним словом, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, желал именно такого вида отречения от этого мира. उसकी वजह से जो माल ज़ाया हुआ है उसके ऊपर По милости Всевышнего Аллаха, мусульмане Ахмади, принявшие обетованного Мессию и имама Махди, достигли понимания этого. Они не придают никакого значения мирским убыткам. मालों के नुकसान Они считают, что в таком состоянии необходимо как можно больше обращаться ко Всевышнему Аллаху. Мы наблюдаем, что в некоторых районах Пакистана мусульмане Ахмади потерпели убытки в миллионы рупий. होशोबाज को बैठ Противники сожгли все их имущество. Один из премьер-министров Пакистана сказал: तवक्कुल हो «Я сделаю так, что они будут вынуждены держать в своих руках чашу для потаяний». Однако мусульмане Ахмади всегда уповали на Всевышнего Аллаха и никогда ничего ни у кого не просили. अपनी उम्मत के अफराद से И Всевышний Аллах возместил им миллионные убытки, одарив их сотни миллионов. रगबती के Такие примеры укрепляют веру людей. अल्लाह ताला का फजल Те, кто покинули свою страну по причине религиозных гонений, बहुत से अहमदियों в настоящее время спокойно живут в развитых странах. को मानने की वजह से Но они должны знать, что все их богатства являются лишь милостью Всевышнего Аллаха. और समझते हैं Это является милостью Всевышнего Аллаха и благословением их обета верности обетованному Мессии мир ему. Поэтому это не повод для гордости. Мы не должны склоняться к мирским вещам. और जगहों पर भी Мы не должны смотреть с завистью на богатство других людей. कि कारोबार मुखालिफिन तो Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: बल्कि एक वक्त में «Если вы завидуете, то завидуйте тому, кто лучше вас в религии. कि अहमदियों Стремитесь стать подобным им खुशकोल पकड़ा दो или лучше их в религии». और अब ये मांगते फिरेंगे क्योंकि मैंने खुशकोल पकड़ा दिया है Обетованный Мессия мир ему в свете учений Священного Корана и хадисов очень подробно раскрыл эту тему. ना कशकोल लेकर किसी और से मांगा बल्कि अल्लाह ताला पर तवक्कुल की वजह से В одном из своих писаний कारोबार जो उनका तबाह हुआ था обетованный Мессия мир ему написал: करोड़ों में बदल गया बस Всевышний Аллах разрешает заниматься мирскими делами, अहमदियों के ईमान поскольку посредством этого человек подвергается испытаниям. वहाँ अपने हालात की वजह से बाहर निकल То есть, если человек не занимается никаким мирским делом и пребывает в плохом финансовом состоянии, मालिक में आए हुए то и он также подвергается испытаниям. ये एहसास पैदा करने वाली भी होनी चाहिए Затем обетованный Мессия мир ему изрекает: से बाहर निकल по этой причине человек становится вором, игроком азартных игр, обманщиком и преступником. बेहतरी अता फरमाई है То есть, по причине финансовых проблем человек идет на многие преступления. बस जब ये अल्लाह ताला का फजल है और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की बैत की बरकत की वजह से ये है तो फिर हमारे बेहतर हालात किसी किस्म के तफाखर का ज़रिया नहीं होना चाहिए कोई फ़ख्र नहीं हमें इस पर होना चाहिए हमें माल और दौलत पर Затем обетованный Мессия мир ему изрекает: चाहिए однако у каждой вещи есть свой предел. दूसरे के माल को Занимайтесь мирскими делами до такой степени, чтобы эти мирские дела बल्कि стали вашими помощниками в деле религии, फरमान के मुताबिक чтобы вашей главной целью стало обретение религии. रश की निकाह से देखना है То есть религия в ваших глазах не должна быть второстепенной. अपने से बेहतर को हमें देखना चाहिए Зарабатывая мирские богатства, вы должны всегда проявлять богобоязненность и страх пред Всевышним Аллахом. उससे भी बेहतर बनने की कोशिश Вы должны всегда держать в поле своего зрения учение религии. इस्लाम ने भी बड़ी तफसील से Далее обетованный Мессия мир ему изрекает: कुरान करीम की तालीम की रोशनी में «Я не запрещаю вам заниматься мирскими делами, इरशादात के समझ однако я не говорю о том, чтобы вы настолько сильно увлеклись мирскими делами, что даже потратили на них часть времени, предназначенную для Бога. किस हद तक अपनाना चाहिए चुनांचे То есть совсем забыли Бога и занимались мирскими делами во время богослужений
или во время намаза сидели за интернетом и смотрели какой-то фильм или какую-то мирскую передачу. Далее обетованный Мессия мир ему изрек: если кто-то поступит так, он создаст для себя все средства лишения. На его языке останутся только слова, и его обет верности останется только притязанием, в котором нет никакой веры. Одним словом, пребывайте в обществе духовно живых людей, чтобы увидеть свет Всевышнего Аллаха. В другом месте обетованный Мессия мир ему изрек: это нельзя понимать так, что человек не должен иметь никакой связи с этим миром. Я не имел в виду это. Всевышний Аллах не запрещает обретать мирские богатства. Он запрещает отшельничество. Это дело трусливых людей. Чем более тесную связь с этим миром будет иметь верующий, тем большей степени он будет обладать. То есть он имеет связь с миром, но это не является его главной целью. Его главной целью является религия. Мирские богатства и мирские почести являются слугами его религии. Дело в том, что этот мир не должен стать его истинной целью. Напротив, религия должна стать истинной целью обретения богатства. Мирские богатства должны служить религии. Это подобно человеку, который запасается в путь транспортным средством и запасами. Дойти до своего конечного места назначения является его истинной целью, в то время как транспортное средство и запасы не являются его главной целью. Человек должен добывать мирские богатства именно таким образом. Он должен считать эти мирские богатства слугами своей религии. Затем, давая толкование аята Священного Корана «О Владыка наш, даруй нам в этой жизни благо и в жизни будущей благо, и спаси нас от наказания огня», обетованный Мессия мир ему изрек: Всевышний Аллах благо в этой жизни поставил впереди. Однако, что это за благо? Это то благо мира, которое станет причиной обретения блага будущего мира. Эта мольба дает нам понять, что верующий, обретая благо этого мира, должен думать о благе будущего мира. Посредством слов «благо этой жизни» мы узнаем обо всех наилучших способах обретения мира, которые должны использоваться верующими при обретении мира. Обретайте мир любым способом, вобравшим в себя улучшение и красоту. Не избирайте такой способ, который может причинить вред всему человечеству и который может стать причиной вашего стыда среди ваших друзей. Несомненно, именно такой мир станет причиной обретения вами благ будущего мира. Далее обетованный Мессия мир ему изрек: необходимо понять, что есть ад.
один из видов ада Всевышний Аллах обещал после смерти. А во-вторых, жизнь, проведенная не ради Всевышнего Аллаха, также считается адом. Всевышний Аллах не заботится о таком человеке. Он не спасает его от боли и не предоставляет ему удобства. Не думайте, что материальная власть, богатство, честь и обильное потомство могут стать для человека причиной удовлетворения, спокойствия и наслаждения. Не думайте, что он находится в земном раю. Это абсолютно не так. Тот покой и удовлетворение, которые являются наградой подлинного рая, невозможно обрести посредством этих вещей. Это наслаждение можно обрести, только проживая и умирая в Боге. То есть всегда необходимо следовать повелениям Всевышнего Аллаха, и только в этом случае человек может обрести благо будущего мира. Вы не можете совершать благие деяния, пока вы не думаете о том, что Бог видит вас. Затем обетованный Мессия мир ему изрекает: это то, что завещали своим потомством все пророки, и особенно пророки Ибрахим и Якуб, мир им. Так не умирайте же иначе, как будучи покорными Аллаху. Человек живет и умирает не по своей воле, и это означает, что человек должен всегда поступать согласно повелению Всевышнего Аллаха. Он должен беспокоиться о будущем мире. Далее обетованный Мессия мир ему изрек: нечистая корость человека увеличивается посредством мирских наслаждений. Их жажда никогда не утолится, подобно жажде больных людей, которые постоянно жаждут. Это будет продолжаться до тех пор, пока они не погибнут. Этот огонь их неуместных желаний также является огнем ада, который не дает человеку покоя и тишины. Он все время находится в состоянии печали и беспокойства. Поэтому этот факт не должен быть скрыт от глаз моих друзей. Человек не должен любить свое имущество, супругу и детей настолько слепо, чтобы между ним и Богом могла образоваться преграда. Поэтому семья и имущество будут причислены к испытанию. Посредством этого для человека создается один из видов ада. Отдаляясь от всего этого, человек чувствует сильное беспокойство и волнение. Для него это становится не только прописной истиной, оно становится для него реальностью. Это огонь Аллаха разожженный, который вздымается над сердцами. Этот огонь сжигает сердце человека, превращая его в кебаб. Он делает его чернее угля. Это и есть любовь ко всему, помимо Всевышнего Аллаха. Одним словом, комфорт в этих странах не должен привести нас к пренебрежению Всевышним Аллахом. Наше богатство не должно стать причиной лишения прав наших бедных братьев. Также мы должны обратить наше внимание к проповедованию и распространению ислама. Мы не должны забывать о цели принесения обета верности обетованному Мессии мир ему. В выполнении обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям и заключается цель принесения обета верности обетованному Мессии мир ему. Мы принесли ему обет верности ради распространения ислама и ради предпочтения религии этому миру. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы всегда искали Его довольства. Пусть будет так, чтобы обман мирского образа жизни не возобладал над нами. Пусть Всевышний Аллах спасет нас от ада этого и будущего мира. Пусть милость Всевышнего Аллаха одарит нас раем как в этом, так и в будущем мире. После пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву Джаназа Гаиб в отсутствии тела покойного по двум членам нашей общины. Имя первого из них — уважаемый господин Башарат Ахмад, сын уважаемого господина Мухаммада Абдуллы из Ханпура, округа Рахим-Ярхан. Он испил чашу мученической смерти 3 мая 2017 года.
Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. इशाअत इस्लाम और तबलीग इस्लाम में भी Дом мученика Башарата Ахмада находится в Гринтаун в Ханпуре. У него была своя автозаправка, которая находилась в 4 километрах от его дома. कि अल्लाह ताला के भी हक अदा किए जाएं और 3 мая в 8 часов вечера он возвращался к себе домой с этой автозаправки. Неизвестные люди остановили его, когда он проехал расстояние в 1 километр. Они стреляли прямо ему в висок, и пуля вышла с другой стороны головы. Он скончался на месте. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Спустя 10 минут его зять тоже возвращался домой с этой автозаправки. Он увидел на дороге скопление людей своего тестя, лежащего на обочине дороги. Он вызвал скорую помощь, однако он скончался до приезда скорой помощи. Вначале он подумал, что его тесть попал в аварию, но один доктор-мусульманин Ахмади сказал ему, что на его виске зияет рана от пули. После вскрытия тела полиция установила, что это было целенаправленное убийство. Он был убит по причине того, что был мусульманином Ахмади. Затем полиция нашла пустые гильзы на месте происшествия. Ахмадият пришел в семью мученика посредством его отца Мухаммада Абдуллы. Он принес обет верности на руке второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, еще до образования Пакистана. В 1947 году его семья переселилась из Кадьяна в Миавали. Мученик родился в Бакхаре в 1955 году. Начальное образование он получил в своей деревне. Затем он учился в школах Чинио, Тарабы и Ахмаднагара. После этого он некоторое время работал на дамбе Тарбеля. Затем он уехал в Дубай. После этого он переселился в Карачи. Там он начал торговать автомобилями. Когда в 1985 году обстановка в Карачи ухудшилась, он переселился в Ханпур. Там он открыл свою автозаправочную станцию. По милости Всевышнего Аллаха, он был муси. К моменту мученической смерти ему исполнилось 62 года. Он служил общине на различных должностях. В течение 3 лет он был главой общины в Ханпуре. На протяжении долгого времени он занимал пост секретаря по общим вопросам. Он обладал хорошими нравственными качествами, был искренним и жизнерадостным человеком. Он всегда дарил радость другим людям. Любое дело, порученное ему, он выполнял с полным усердием и заинтересованностью. Он был ответственным лицом за строительство мечети в Ханпуре. Он всегда организовывал уборку мечети. Под его руководством во дворе мечети были посажены деревья. Он лично оплатил все расходы, связанные с этой посадкой деревьев. Он регулярно платил взносы, он также платил взносы за свою семью. Он был честным человеком в бизнесе. Он регулярно совершал намаз. Он имел крепкую связь с институтом Ахмадийского халифата и наставлял этому своих детей. Он оставил жену, 2 сыновей и 1 дочь. Пусть Всевышний Аллах возвысит мученика степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы его потомство всегда сохраняло прочную связь с институтом Ахмадийского халифата. दुबई चले गए, वहाँ से वापस आकर कराची रिहाइश इख्तियार की और वहाँ कुछ अपना कारोबार किया, कारों वगैरह का। और जब 1985 में कराची के ख़राब हालात की वजह से कानपुर शिफ्ट हो गए, वहाँ अपना पेट्रोल पंप बनाया। शहीद मरहूम अल्लाह ताला के Имя второй покойной, по которой будет совершена заупокойная молитва, уважаемая госпожа профессор Тахира Парвин Малик. Она была дочерью господина Малик Мухаммада Абдуллы. Она была профессором Пенджабского университета. 7 апреля 2017 года один из работников университета нанес ей смертельный удар посредством перочинного ножа. Он вошел в ее дом с намерением совершить кражу. Он убил ее, когда понял, что она узнала его, поскольку она была мусульманкой Ахмади.
Государственные органы разрешают убивать мусульман Ахмади, и они сами призывают убивать мусульман Ахмади. Наверное, поэтому этот работник осмелился на ее убийство. Ее муж вместе со своей семьей отрекся от Ахмадията. Она жила без мужа в одиночестве. Она была очень умной женщиной. В прошлом году она вышла на пенсию. Однако университет продлил с ней контракт, поскольку она была очень способным преподавателем. В ее семью Ахмадият пришел посредством ее деда, сподвижника обетованного Мессии Хазрата Малик Хасана Мухаммеда. Ее отец, господин Малик Абдулла, также посвятил себя служению общине. В течение длительного времени он служил в различных подразделениях общины и преподавал религиозные дисциплины в Рабве в колледже Таалим-уль-Ислам. Он получил большую возможность служения. Во время образования Пакистана он получил возможность служить в органах охраны. В 1953 году ее отца арестовали по причине его принадлежности к ахмадийской общине. Она была очень умной женщиной. Начальное образование она получила в Рабве. Затем она получила степень бакалавра в колледже Far Women. Затем она получила степень магистра в университете сельского хозяйства. После этого она училась в аспирантуре Калифорнийского университета по специальности ботаника. Пусть Всевышний Аллах простит ее и окажет ей свою милость. Она пережила много тягот в своей жизни. Одним из них было то, что ее дочь покинула ее вместе с отцом. Пусть Всевышний Аллах одарит ее возможностью возвратиться в Ахмадият и продолжит благие дела своей матери. Как я уже сказал, после пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву по этим двум членам нашей общины. इनके वालिद मलक अब्दुल्ला साहब भी वाक़फ़ ज़िंदगी थे और लंबा अर्सा इनको मुख्तलिफ़ दफ़ातर में और कॉलेज में तालीम इस्लाम कॉलेज में दीनियात पढ़ाने की भी तौफ़ीक मिली, बड़ी खिदमत की तौफ़ीक मिली। तक़सीम क़याम पाकिस्तान के वक्त इनके वालिद को शोबा हिफाजत में भी खिदमत की तौफ़ीक मिली। 1953 में इनके वालिद असीर भी रहे थे। बड़ी लायक खातून थीं। इन्होंने इब्तदाई तालीम रबा से हासिल की, फिर उसके बाद लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन से BSc किया, फिर पंजाब यूनिवर्सिटी से ज़री यूनिवर्सिटी से MSc की और फिर कैलिफोर्निया से उन्होंने बॉटनी और प्लांट साइंस में MPhil किया। अल्लाह ताला मरहूमा से मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, इनके दर्जात बुलंद करे। इनकी कोई एक सदमा जो था, हमेशा इनकी बेटी भी जमात से अपने वालिद के साथ ही लैदा हो गई थी। अल्लाह ताला उसको तौफीक दे के दोबारा जमात में शामिल हो जाए और इनकी दुआएं उसको लगें। तो इनका भी जनाजा उसके साथ ही, जैसा कि मैंने कहा, नमाज के बाद पढ़ाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु
فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر